Здравствуйте! С вами снова я, Маковей Мария. И сегодня мы проведем мастер-класс с гель-красками от компании Global Fashion. Для дизайна мне понадобится черная гель-краска, белая гель-краска, темно-синий цвет гель-краски номер 53, бирюзовый цвет, капельку желтого. Приступаем к работе. Наносим черную гель-краску на всю поверхность ногтя. Вы видите, что наша гель-краска ложится в один слой. Она очень пигментированная. Не забываем прокрашивать торец ногтя. После нанесения гель-лака отправляем нашу ручку в лампу на 2 минутки. Выкладываем на палитру наши цвета гель-красок. Веерной кисточкой набираем темно-синий цвет и наносим его в произвольном порядке на наши ноготочки. Отправляем дизайн в лампу на 1-2 минутки. Берем кусочек обычной губки. Белую гель-краску. Вбиваем ее чуть-чуть в палитру, для того, чтобы получить эффект растушевки. И тампонируем по ноготочкам. Смешиваем номер 28, бирюзовый, с белой гель-краской, чтобы получить более светлый оттенок. Между собой наши гели очень хорошо смешиваются, и вы можете получать разнообразные оттенки. Добавляем чуть-чуть бирюзы. Чем хаотичнее вы будете наносить рисунок, тем интереснее он у вас получится. Отправляем нашу ручку в лампу на 1 минутку. Добавляем чуть-чуть желтого. Ставим лампу на 1 минуту. Из универсального набора Global Fashion я беру Dots и самую маленькую кисточку. Белой гель-краской ставлю в произвольном порядке точки. Ставим лампу буквально на полминутки. От наших точек рисуем звезды в произвольном порядке. И ставим сушить в лампу на 1 минутку. Для придания более реалистичного эффекта можете отпечатать прозрачную фольгу. И отправляем сушиться в лампу на полминутки. Крепляем наш дизайн финишным покрытием.
Для удобства нанесения нашего финишного покрытия мы поставили капельку на нашу палитру. Берем кисточку и наносим финишное покрытие. Тщательно запечатываем торцы. Ставим сушить в лампу. Средством для удаления дисперсии и безворсовой салфеткой вытираем липкий слой. И наносим масло для кутикул. Наш дизайн готов. Мастера рекомендуют Global Fashion. Это быстро, красиво и легко.